Всем привет! Сегодня в видео я продолжу украшать дом к весне. И сегодня свое внимание я уделю зоне камина. У меня есть такой декоративный камин. Я его делала тоже самостоятельно из картонных коробок. Мне очень нравится мой камин. Он, конечно, уже повидал виды, его уже поцарапала кошка. И вообще он так немножко таком не совсем презентабельном виде, но тем не менее он мне очень нравится. У меня это такая небольшая зона, небольшой островок, который я могу декорировать по настроению, по сезонам. В общем, место, где я могу проявлять какую-то свою фантазию. У меня есть вот такой подсвечник. Этот подсвечник я покупала в магазине Fix Price. Он появился перед Новым годом. Он такой достаточно большой, если посмотреть. Вот. Он мне изначально понравился, но я сомневалась, стоит брать, не стоит. Стоит он 199 рублей. Мне показалось, что для доломита и вот для такого не очень хорошего качества здесь есть подтеки краски, есть такие пятнышки, выпуклости. Мне показалось, что дороговато. И я сомневалась, брать, не брать. Но потом я обошла очень много магазинов для дома, там, где продаются вот всякие такие декоративные штучки, и поняла, что вот эта цена более чем бюджетна по сравнению с другими вариантами, несмотря на то, что это доломит. Поэтому все-таки решилась и взяла вот такой подсвечник. Мне он нравится чем? Во-первых, он, мне кажется, к каминной зоне подходит очень хорошо, будет красиво смотреться. И во-вторых, у него такая классическая форма, но я бы назвала такой вариант сдержанной классики, где нету лишней такой, знаете, вычурности, лепнины, а просто такой вот классический минимализм, я бы так назвала. Мне он очень понравился. Можно было купить второй такой же подсвечник и такую симметрию на камине развернуть, и было бы тоже красиво. Но мне не хотелось симметрии, и к этому подсвечнику мне нужен был компаньон. Подсвечник меньшего размера. И на свою радость я нашла там вот такой подсвечник. Я помню, что они такие были, ну, наверное, в прошлом году или позапрошлом. Он меньше гораздо, чем вот этот. Но, тем не менее, он очень похож, и, мне кажется, вместе они отлично смотрятся. Вот такие подсвечники. И у меня получилась вот такая замечательная пара для камина. Свечи я не очень люблю, поэтому свечи сюда устанавливать не буду, а буду делать декоративные композиции. Значит, одна у меня уже готова, я сейчас вам ее покажу. Это вот такое вот гнездышко. Это гнездышко я делала в прошлом году. Очень просто. Здесь нету ни клея, ничего. Это просто такая простая конструкция. Просто взяла березовые ветки. Пока они еще были влажные, я скрутила их в такую спиральку, скручивала. И эту спиральку, витки спирали закрепляла с помощью флористической проволоки коричневой. И получилось такое вот гнездышко. Свечник. Вот так. А на этом маленьком я решила поместить птичку. У меня вот есть такая, тоже из магазина Fix Price. Продавались они по 90, по-моему, 9 рублей. Такой, не знаю, это какой-то пластик, материал, не знаю, что это. И она была белая. Я ее покрасила такой серо-голубой краской. Вот. Но как-то, если просто ее посадить на этот подсвечник, она выглядит как-то немного уныло. Поэтому тоже хочется ее украсить. И что я буду делать? Там же вчера в том же магазине, где вот я нашла эти подсвечники, я увидела вот такую декорацию. Сейчас я ее распакую. Мне кажется, это какие-то очень давние коллекции. Вот. Стоила она 55 рублей. И купила я ее только ради вот этого вот ободочка, веночка. Все остальное, конечно, здесь я сейчас буду убирать. Здесь вот видны очень такие некрасивые следы клея. Плюс вот эти пластиковые листики тоже не очень выглядят. Все это я сейчас буду убирать и буду использовать только вот эту основу. Да, возможно, нецелесообразно было покупать этот вариант декорации только ради вот этой основы, потому что
Можно было также несколько веток березы найти, скрутить, проволокой закрепить, и будет бесплатное то же самое. Но, знаете, как говорится, в порыве, каком-то таком творческом порыве, я, в общем, не подумала об этом и схватила эту декорацию. Но так как я ее уже купила, я ее буду использовать. Значит, что я буду делать? Я сейчас буду убирать все лишнее и уже декорировать вот этот веночек по своему вкусу.